Он округлил, как бы, он имел в виду, что все началось в 2014 на лет 20 это продлится, он округлил. Но мы это знаем по астрологии крайний срок этой войны, 2029 год. Я вам это, об этом уже давным-давно толпичу. Да, я помню. Именно в Юпи период Юпитера, находящийся в восьмом доме гороскопа натальной карты Украины, это дом смерти, разрушения, войны, заканчивается его период, и начинается эпоха Золотого Сатурна в доме финансов и денег, буквально в конце 29 -го года, в начале 2030 -го. Поэтому нас ждут очень огромнейшие инвестиции. Я знаю, инвесторы уже выстроились в очередь, чтобы вкладывать в Украину, инвестировать сюда, чтобы иметь очень большие а, значит, подъем финансов, да, успеха, потому что очень они много будет, будут иметь на том, на всем, что они вложат сюда. Прям в 10, в 20 раз им может отбиваться в конечном итоге. А поэтому крайний срок 29 год. Дорогие друзья, заканчивается период Юпитера в доме войны. И начинается период Сатурна, золотого века Сатурна в доме финансов. Но ну, как может в период финансов, благополучия продолжится война? Поэтому не слушайте никаких Портниковых, там, залуж... mm -hmm. Залужного можно слушать. Но просто он, понимаете, он примарно, я еще украинскую бомбу mm -hmm. говорил, ну, где-то там какой-то отдаленный срок окончания войны. Mm -hmm. он mm -hmm. Конкретно ничего не говорил, потому что, по-моему, Зодиакальный знак рака. У раков ничего точного не бывает. Это козероги точные, знаки Девы точные, там, они всегда хотят вот... Четко, а рак это расплывчато, размазано, вы же прекрасно понимаете, ему звонит Зеленский три дня, он даже трубку не поднимает, uh -huh. когда он был главнокомандующим, uh -huh. помните? Да, вы а зачем Зеленский, он сам все решает на фронте. Uh -huh. ну, поэтому, кстати, знак зодиака, который даже на моей практике вообще больше всего опаздывает, это зодиакальный знак рака. Uh -huh. Да в 25-м уже в этом году все может завершиться. Uh -huh, uh -huh. Последний дедлайн уже выставил Дональд Трамп, уже не терпит ничего. Uh -huh. Марс переходит в знак весы вообще. Сатурн в знаке Овна. Все должно завершиться или сейчас. Или в сентябре все заканчивается и переходит в стадию такой а, войны. Спокойно, как помните у нас было АТО. Либо разразится в период затмения Третья мировая война. Или-или. Uh -huh. или. Понимаете, в чем я? Первая половина августа мы находимся в аспекте оппозиции Марса к Сатурну и Нептуну. Сейчас, во-первых, какие-то новые эпидемии могут возникнуть, дорогие друзья. Не случайно сейчас какие-то комары-убийцы начали летать по Европе и какую-то эпидемию распространять. И если вы послушаете мой прогноз на год, я всегда говорю, что август месяц самый опасный месяц для распространения эпидемий да, всякого рода. И сейчас мой прогноз, что из Китая какая-то очередная ОРЗ или очередная какая-то пандемия, да, может начаться, связанная с легкими, горлом там и так далее. Ну и вот такая позиция Марса и Сатурна говорит о том, что будет очень такой жесткий, напряженный период, и Москва повышает ставки, первая половина августа может быть огненная. Немножко будет во второй половине чувствоваться, что Марс, планета военных действий, резко ослабнет. Да, Марс, планета военных действий резко ослабнет в знаке весов. А весы – это знак переговоров. И я думаю, не случайно Дональд Трамп сказал, что он сокращает 50 дней до 10. Вот как раз, когда Марс становится абсолютно слабым знаком весов. Кстати, когда Марс – планета военных действий – переходит в знаки весы, это знак переговоров, вот именно в ближайший месяц после 10 можно начинать договариваться. Наконец-таки все звезды говорят только об одном. Уже можно договариваться. Я хочу вам одно сказать, дорогие друзья. Мой давний прогноз еще на этот год, что большие шансы у Зеленского весной и летом, пока Юпитер в близнецах, в знаке его асцендента. И наибольшие шансы во второй половине года, когда Юпитер, символ власти, успеха, переходит в знак Залужного. Валерий Залужный под знаком рака. А в этом месяце у Залужного и это вот в август, который наступает, и Венера будет в знаке рака, и Юпитер в знаке рака. Большое и малое счастье. Не случайно он сейчас вышел в очередной раз со своим интервью. Он тут дал как одной девушке, которая короткострижена, они будут ее рекламировать. Вот. И сейчас, конечно, рейтинг у него резко увеличивается с этим. Да? И если заложник пойдет в президенты, он их выиграет. Вот именно осенью этого года, если будет правильно, опять же, проведены выборы, они отправляться на сервер, который контролирует Зеленский, да, то, то у Залужного по звездам больше шансов во второй половине года. Опять же, если он пойдет на выбор, у -у -у. во втором туре он легко побеждает. А у -у -у. если он не пойдет, а Зеленскому скажут, не надо уйти, то, то третья кандидатура, вы ее совершенно недавно узнали, это Юлия. Я всегда говорил: ну, нам Украине от Юлии не, не отделаться. Только не Тимошенко, дорогие. Угу. А Петр Порошенко. Свереденко, Свереденко, Или... да. Свериденко это третий мой кандидат, что вот она может тоже. Но это опять же на ближайшие десятилетия. Я уверен, что женщина спасет Украину, и угу. все звезды показывают, что это может быть Юлия Свереденко, но может быть не сейчас, прям сейчас, а потом угу. где-то лет через пять. Ну, они как раз заготавливали все заготовки, делали, поэтому не было столь а, мощно как все, все Украины на этой неделе, чтобы вот на следующей неделе при оппозиции Масса и Сатурна четкой, да, то есть начать все это дело обстреливать. Поэтому у нас очень опасная ситуация именно по Киеву, это пятница-суббота, а также, ну, пятница-суббота, если по числам, это 1-2 августа, а также у нас 4-5 августа еще. Причем 4-го прям вообще все. Это точно аспект оппозиции между Марсом и Сатурном. Но это будет очень жестко. Да? То есть, в пятницу, то есть в 5 число, 4-е, 5 -е число. То есть это сходящийся аспект Сатурну и Нептуну, Оппозиция планеты борьбы, мощи Марса. Да? А вы все понимаете, что Киев у нас... С одной стороны, он имеет и знак льва, а с другой стороны, он и знак овна. Начало всех начал, начало всей нашей Родины, мать городов русских. Поэтому, значит, он еще и имеет обличие этого знака зодиака. Но Сатурн, я же вам говорю, что он до 1 сентября будет замораживать любую войну в знаке овна, пока он не придет в знаке рыб. Поэтому я всегда говорил, что в любой день лета может окончиться неожиданная война, и мы сможем выйти на 30-дневный как бы мирный перемирие. Да. За это время Зеленский может переизбраться, то есть могут быть назначены неочередные выборы президента Украины, и он станет легитимным даже с точки зрения Москвы. Угу. Поэтому вот все идет к этому. Зеленский сам хочет, чтобы переизбраться очень быстро, чтобы никто не успел забрать власть, угу. ну и чтобы Россия дала ему 30 дней переберется очень быстро. Как вы понимаете, это может произойти через ГИЮ, может быть, какие-то участки избирательные. Ну, вот так, как бы, такая вот ситуация. Идет, как бы, об этом речи, поэтому не случайно а, там и Турция говорит, что они скоро накроют стол перемирия там и так далее. А, поэтому ждем, да, и как только Меркурий станет директным, может, действительно, будут назначены а, очень важные встречи и стол мира да, в Стамбуле где-то после 11 числа. Ну, во-первых, Марс делает аспект к черной луне в Скорпионе, под которым находится Запорожье, и какая-то вот такая вот ситуация. Ну, а потом расисты каждый раз делают что-то такое, что подгадывает под какую-то знаменательную дату. Да? Вот. Поэтому, помните, они там одного блогера чуть не заказного убийство было прямо прям перед 2 мая, да? то есть хотели его убить в очередную годовщину этих ситуаций да, которые происходили в Одессе это очень известный блогер, я буду называть фамилию, чтобы не давать ему рекламу ну и то же самое вот сейчас касается очередной какой-то ситуации связанной с какой-то определенной датой и вот они решили в очередной раз показать себя могу сказать что ну, это самый пик аспекта Марса и Черной Луны был на этой вот вы, вот вы, буквально вот сейчас, дальше будет расходящийся аспект, более-менее благоприятная вот такая вот ситуация для Запорожья уже будет устанавливаться. Поэтому, дорогие друзья, могу вас всех поздравить, наверное, таких ужасающих утрат, которые вот сейчас происходят в Запорожской или в Запорожской области, или в Запорожье, уже происходить не будет. Да, расходящийся аспект уже как бы сложная ситуация. Единственное, что на фронте могут Зона, там будет очень сложная ситуация в Запорожской у а так, чтобы гражданские погибали, наверное, в меньшей степени. Так и у нас под водолеем, и жесткая оппозиция Меркурия и Плутона символа смерти и разрушения, это первое, второе, 3 августа больше всего пройти. Ну, угу. вообще, это да, понимаю. У меня будет очень сильное разрушение, вплоть до того, что опять какой-то кап, именно в эти даты, может, может опять какую-то многоэтажку попасть. Поэтому берегите себя. Андрей, друзья. Вы заметили, что после их заявления, что они скоро выйдут в Одессу, что-то они начали, ну, наверное, видимо, разочаровались, начали просто бить по Одессе, уничтожать uh -huh. здание ЮНЕСКО, да? uh -huh. уничтожать привоз. Uh -huh. Значит, видимо, они уже понимают, что в Одессе они никогда не будут. Поэтому они начали уже уничтожать здание ЮНЕСКО. Я думаю, что финал всей этой композиции будет уничтожение оперного театра. А чего мы uh -huh. ожидали от этих варваров 21 год? Ну, слушайте, ну мы же понимаем, с кем мы имеем дело. Это, это самое чекистые, которые в 17 году еще захватили власть прошлого века, и до сих пор они ее держат. Для них нет никакой эстетики. Они Пальмиру разгромили. Это, это, это гораздо красивейший был город, ну и древний, и там никакой ЮНЕСКО не сравнился с Пальмирой. Они в Сирии Пальмиру разгромили. Городу 10 тысяч лет было. Понимаете, эти все архитектура 10 тысячелетней давности. Что вы говорите? Клеши разгромят они. Специально сделают причем. И сделают самый неудобный момент. Вот самый опасный момент для уничтожения оперного театра – это вблизи 2 сентября, день рождения Адис. Варвары, абсолютнейшие варвары 21 века. Ничего собой вообще не представляющие абсолютнейшие ублюдки. Посмотрите на этого урода Патрушева, посмотрите на этого урода Лили Путина, посмотрите на этих уродин, которые пропагандируют там с этого канала, кого то Киселева там, я не знаю, там. этот Лавров конь ублюдочный, да, или Песков, песочный род Путина. Это твари вообще не Конечно же, они все уничтожат и разгромят. Не беспокойтесь, дорогие друзья. Да, Херсон очень сильно могут обстреливать, особенно неблагоприятный вот период начнется когда вот будет очень такая жесткая ну, все знают что херсон у нас под, под знаком льва и вот будет очень такая жесткая жесткий аспект черной луны и Солнца. получается у нас прям 4 5 6 августа вот эти дни в начале августа могут быть наиболее опасны особенно негативная ситуации черная луна в жесткой Квадратуре к Солнцу, знаки Льва это всегда у нас Херсон. И, и будет еще жесткая позиция массы и Сатурн. Поэтому вот такая вот ситуация. Два крылатых сердца, спокойствие, нежность, доброта ну, хороший символ падает для вас. Пока установка уходит от вас, было, было намечено, чтобы ударить по львову. Но, видимо, что-то там произошло, и сейчас уже западную Украину э, в меньшей степени будут лететь э, ракеты. Поэтому... Но зато достанется тогда Восток, понимаете, почему? Поэтому могут спокойно спать в Луцке, в Ровно, более-менее на Западной Украине. Очень многие сейчас отдыхают, э, значит, в той же там пьют э, uh -huh. чистую воду, в общем, э, в общем, пока будет более-менее нормальная ситуация, по крайней мере, на этой неделе. Но середина часть Украины, восток, юго-восток, конечно, будет очень сильно вообще украинскую потерпевать. Ну, хочу вам сказать, что я, как обычно говорю, что как бы там ни нагнетали некоторые, значит, галлоновые ведьмы, да, то есть, которые накалывают себе щеки, губы и задницу, да, то есть ничего не будет запорожская лес. В августе месяце с ней ничего не будет. Даю вам слово. У Чернигов, да, вот на этой неделе может быть очень сложная ситуация. Чернигов у нас под знаком Козерога. И могут быть очень сложные довольно-таки ситуации. Особенно 31 июля, 1 августа. И также может что-то задевать у нас 4-5 августа. Вот такие тоже какие-то сложные ситуации. Сумма вообще, что и страшное может быть, если украинский мовой. То есть просто будут забрасывать кабами целую неделю, там могут вот, что-то летать, бить, уничтожать. Практически каждый день для Сум может быть опасно. Мы ждем Алиева в Киеве, это может неожиданный быть визит. А так, ну помните, я вам говорю, что азербайджанский дня да, может приехать в Киев. А так ничего, пока Меркурий ретроградный, ничему, никакие переговоры не приведут, кто бы там ни встречался, это будет продолжаться до 11 августа. Именно 11 августа Меркурий, планета переговоров, переговоров но станет девятной, поэтому о чем-либо договориться на ближайшей неделе абсолютно невозможно. Mm -hmm. Единственное, о чем можно договориться, опять встретиться в Стамбуле. Могу сказать, что Зеленский зря подписал закон на ретровируальной Меркурии. вы ждете, дорогие друзья, аксиома астрологии. Если ты что-то подписываешь на ретроградный «Меркурий», потом это все равно надо будет пересматриваться. Mm -hmm. Никогда, никакую недвижимость не подписывайте, когда вы покупаете, не подписывайте на ретроградный «Меркурий». Даже, может быть, и машины нельзя покупать, особенно новые на ретроградном «Меркурии», потому что может что-то там повредиться там, и так далее. Либо даже если все хорошо с ней, вдруг у нее что-то будет не так происходить. Поэтому могу вам сказать одно, что да, придется перерегулировать подпись свою Зеленскому. И я уверен, что народные депутаты, несмотря на то, что они уехали там на озера, на моря, вот придется вернуться и проголосовать в Верховной Раде 31 июля новый закон, где НАБУ и САП будут иметь хорошую реализацию своего всего задуманного. Без виса никуда не уйдет, то есть и дальше будет безвизово мы ездить в Европу, да, и самое главное, что европейская помощь не остановится, а только усилится. Главное 31 июля всем собраться в Верховной Раде и проголосовать за новый закон Зеленского об усилении НАБУ и САП за всякими рода структурами, которые ну, в общем, следя за тем, чтобы коррупция в Украине не процветала. Но все равно это. Я ну, могу вам сказать только одно: что э, на САП внесла э, пидозру до да очень и очень самых близких друзей Зеленского поэтому не выдержал. Вот тогда и сорвался. Ну, бывает. Я помните, я на одном из каналов говорил, что, э, по-моему, есть такой канал параллельные святы, что он совершил ошибку. Да. Ну, действительно, еще до того, как он это осознал, я сказал, что он это сделал зря это. Лучше обратился ко мне, посоветовался бы и не подписывал. На ретроградной Меркурии все это дело все обернулось против него, и он сильно потерял в рейтинге. И я думаю, если сейчас бы проводились все выборы, то Залужный очень легко бы обыграл бы Зеленского. Вот после такой ошибки, понимаете, он совершил вот такую ошибку, что теперь может не не стать президентом повторно Порошенко еще год или два назад склонял Залужного войти вместе. Но Залужный сейчас отказался, и он полностью идет в хорват нынешнего президента. Опять же, Залужный хитрый, он уже знак рака. Рак сегодня говорит одно, что он, да, я иду с тобой, да, без проблем, конечно же. Но Владимир Зеленский, если ты пойдешь на президента, то я не пойду. А может быть всякое. Да? Поэтому пока он находится в команде Зеленского, у них больше... Взаимопоменяние, понимание, да, но в любой момент залужный может сказать, что он идет в президенты. Тогда он uh -huh. выигрывает эти выборы во втором половине года, Потому что у Зеленского был величайший шанс весной повторно стать президентом. Помните, как у него набух рейтинг, особенно после того, как в Белом доме его неправильно принял Трамп, там начали на него наезжать. Вот тогда и нужно как-то было идти на досрочные выборы. Тем более Москва просила. Ну, мне кажется, что свой звездный час Зеленский немножко проиграл, и опять же, у него сохраняются большие шансы стать президентом повторно, если Залужный не пойдет. У меня такое ощущение, что после того, как Залужный дал интервью этой журналистке Кошкиной, да, то есть, что он идет. Вот я это увидел, иначе бы этого не было интервью,